Протягом 12 місяців люди очікують на новорічну вечірку. Проте навіть у теплу пору року може трапитися подія, яка є не менш жаденою, ніж паті із ялинкою. Про таку тусовку пригадаємо разом. Вітчизняні дизайнери ще не вийшли на рівень французьких колег за фінансовими показниками. Тому мало хто із них може похизуватися вибором оригінальної локації для свого фешн-перформансу. Відтак не дивно, що Олені Мехдісовій вдалося привернути увагу столичного бомонду до свого модного шоу. Ізюмінка цього показу, безусловно, є являється локація. Ми знаходимося на Київській віртольодної площадці номер 1 Перформанс неплохой, что могу сказать. Я считаю, что это мечта всех дизайнеров, и не только дизайнеров, устроить что-то на крыше такой шикарной, с таким безумно красивым видом. Обычные показы, они уже были, сейчас хочется какой-то оригинальности. Почему бы и нет? Меня лично не отвлекает, я кайфую. Сейчас с удовольствием пойду посмотрю еще там, что, что на меня будет происходить. А высоты не боитесь? Я очень боюсь. Я, как видите, близко не подхожу к <свят> краю. Знаменитости жартували, что атмосфера элитарности и загадковости майданчику привабила на показ даже тех зерок, которые до недавно не бачили живцем не только виноватицу свята, а и настоящий геликоптер. Не каждый начинающий дизайнер может позволить себе провести показ своей коллекции с таким масштабом, да еще и в таком месте. Интересно, как это получилось у Елены Мегдисовой. Не сложно ли вам было организовать показ такой масштабный, и, можно сказать, на главной вертолетной площадке страны. А, ну, в жизни ничего просто так и легко не, не бывает. А, конечно же, пришлось а, понервничать, покричать. И, ну, спасибо большое моей команде, конечно, не справились. Очень было мало времени для организации, но мы все успели. Но эта история интересна другим. Она интересна тем, что мужчина... Для своей женщины решил сделать подарок. Он решил ей устроить показ на вертолетной площадке. И, по-моему, вот это круто, потому что она родила ему прекрасного ребенка.